Отъездил я уже почти сезон. Вроде как все должно быть хорошо, но не тут было. Поломка мотора. Он буквально начал захлебываться. После поездки в сервис это оказалось всего лишь шланг подачи топлива. Он у нас перегнулся. Вот и все. А я уже менял масла, думал некачественное масло, бензин и так далее. Ребят, ну это не тормозим здесь, я предлагаю. Какая была поклевка, ты просто представляешь. Так гнет, это просто эмоции, ребят. Не-не-не, мы здесь тормозим, я тебе говорю. Руки пошли, смотри. После полученных эмоций всегда хочется чего-то еще. У меня это прицеп. Разобрал я нахрен этот прицеп. Подумал я, что не хочу больше накачивать каждый раз лодку и вытаскивать лодочный мотор. Взялись мы за производство ложь элементов для лодки. У нас все благополучно получилось. И настраивая посредственно ложь элементы под угол лодки, мы добились своего результата. И поехали получать новые эмоции. Ярик.